Привет! Хочу продемонстрировать работу двигателя Иж-Планета 302, 1984 год выпуска. Полностью перебрали карбюратор, подвели зажигание. Сейчас запущу, покажу, как она работает. На предельно низких холостых оборотах. Маленько переборщили с маслицем. Обычно я разбавляю 40 литров бензина на литр масла. Масла сейчас современные, то есть, а тут чуть-чуть побольше добавил. Вот так она работает на холостом ходу. Люблю, когда смесь чуть-чуть прибогачена, чтобы мазался мотор, охлаждался.